Поехали. Знает старый и молодежь, к вам берут ребят отважных. К вам так просто не пройдешь. Патриотом быть ведь важно. Живи и здравствуй, безопасность. Всегда тверда будь и крепка, чтобы любая вражья пакость боялась за свои бока. Бесценный кадр службы вашей, что гоняет нас всегда. И мы всем классом дружно скажем: спасибо, видит нас беда! Молодцы, дети. Спасибо за стихотворение. И за подарки. Эх, помню, как сейчас себя, таким же, как и вы сейчас. По нашим данным, ваш класс показал лучшие показатели по району по предмету патриотическое просвещение. И у нас для вас сюрприз. Ваш класс выиграл золотой билет. Мы поедем на экскурсию в К. Г. Кто хочет поехать поупражняться в патриотизме? Лес рук. Айда. Гойда. Вперед, юные патриоты! Здрасте, милые ребята. Ох, сколько вас! Пришли посмотреть, как работают наши красавцы? Правильно, так и надо. Тут плохому не научат. Бытует легенда, что в тяжелые для страны времена на этом портрете проступают настоящие слезы. А когда в стране все хорошо, он как будто бы улыбается. Видите, сейчас все хорошо. Итак, пройдемте. А ну-ка, скажите мне, дети, каким должен быть настоящий патриот? Честным, умным, смелым, благородным. Правильно, сильным. А ну-ка, девочка, пощупай. Чувствуешь? А ну-ка, дети, пощупайте, кто хочет. Я.
стать такими же. Да! Вперед! Ой, ребята, я никого не задел. Прости, девочка. Такая у нас работа. Лес рубят, щепки летят. Но иногда силы недостаточно. Нужна меткость. Ух ты! Но иногда меткости недостаточно. Нужна личная гигиена. Его клятва преступнику легкое выйдет боком, ответы коров не дождут. Видите, дети, как важно соблюдать личную гигиену. Ведь если тело и совесть чисты, душа поет, как по нотам. Ваш КГБ, не ЗЗП, и сюжет на РБТ, за славностью НКВД против КГБ и ТД. Ваш КГБ. Не бойся, это наш. Идет на задание. Удачи, Николай.
Мы оттачиваем мастерство маскировки. Вы ведь наверняка не заметили, но мы тоже замаскировались. И еще. Среди вас все это время скрывался наш агент. Добрый день. Он учился с вами со 2 класса, а вы даже не заметили. Да, мы всегда среди вас. Поэтому вы всегда должны вести себя хорошо и любить Родину. По-моему, они уже готовы. Да. Пора встретиться с главным. Здравствуйте, дети. Здравствуйте. Угощайтесь. Кушайте, кушайте. Кушайте и слушайте. Наша Родина, она необъятная. Издревле, от и до. Но есть те, кто желает ей зла. Враги. Как Танос? Как Бармалей. Но хуже. Потому что Бармалею видно, что он Бармалей. А враг... Враг может спрятаться в каждом. Даже в лучшем друге. Даже в Сашке из 2 подъезда. Сашке? Не волнуйся. По нашим данным, к Сашке со 2 подъезда враг еще не подобрался. Но нельзя расслабляться. И если кто-нибудь вдруг из вас услышит когда-нибудь, что кто-то как-то не так говорит о нашей Родине, и уж тем более говорит это что-то на националистическом языке, приходите. Мы разберемся. Мы разберемся. Конечно, разберемся. Потому что если не разобраться, то будет беда. Ведь враг всегда рядом. Так исторически сложилось. Товарищ генерал, нашли этого гада. Нашли? Молодцы. Подготовь его. Надо с ним поговорить. Вот он, опасный преступник. И он почти сознался в своем преступлении. Почти, на сопельки, на ниточки. Ребята, у вас сегодня есть уникальная возможность на 5 минут стать нашим сотрудником и получить чистосердечное признание этого мерзавца.
5 минут. Это много или мало? Это, конечно, мало, если ты неумеха. Но это очень много, если ты горишь работой и владеешь методикой. Вот эта волшебная кнопка поможет получить чистосердечное признание этого мерзавца. Ну что, ребята, кто смелый? Давай. Молодец. Ну, кто следующий? Прошу. Давай. Молодец. Ну что, не дрейфь. На вот, скушай для смелости. Молодец. Ну что, сознался? Ну что ж, дети, не получилось. И теперь опасный преступник выйдет на свободу. И что теперь? Он дальше будет совершать преступление? Сплюнь. Можно я? Конечно, малыш. Молодец, мальчик. Признание получено. Осталось дело за малым. А знаете, пусть правосудие совершит тот, кто больше всех постарался. То відбувається? Що я зробив? Божечки. Я ж нічого не зробив. А ты готов стать патриотом?